hozir shu ko'chadan ketyapmiz. Bu ko'cha studentlar yashaydigan shu uylar, ya'ni yotoqxonalar. Va bu yotoqxonalarni o'ng tarafida o'g'il bolalar yashar ekan, chap tarafida qiz bolalar alohida yashar ekan. Yotoqxonalar shunaqa, ya'ni alohida. Mana shu maydon haqida ozgina gapirib bermoqchiman. Bu universitetning shu katta maydoni. Biz so'rganimizda bu maydonni qizil maydon deb aytishar ekan. So'rganimda tushuntirib bera olmadim. Shu bir paytlari shu Moskvada hozir ham bor qizil maydon. Ya'ni Красный площадь deb aytiladi. Qizil qilib mana shu yerdagi toshlar mana hozir ko'rsataman. Qizil bo'lgani uchun bu yerni ham shu Красный площадь deyishar ekan. Ya'ni qizil maydon deb. Bu juda ham katta territoriyadagi maydon. Mana shu universitetning maydoni. Va mana shu yerda studentlarni hozir ko'rsataman. Juda ham turli millat vakillaridan kelgan studentlar bor. Bu esa mana hozir shu kirish binosi mana shu universitetga. Kutubxonasi, biz ya'ni kutubxonaga kirmoqchimiz. Mana shu kutubxonaga, 8 qavatli kutubxonaga hozir kiramiz birgalikda. O'quv korpuslari bo'yicha men aytdim, 140 ta fakultet bor ekan va har bitta fakultetning o'zini o'quv korpuslari bor. Ularni aylanishga vaqtimiz yo'q. Biz faqat mana hozir sizlarga shu kutubxonani ko'rsatamiz. Qani ketdik birgalikda kutubxonani ko'rishga. Assalomu alaykum azizlarim va yaqinlarim. Mana sizlar ko'pincha Amerikada o'qishlar qanday, qanaqa borish mumkin, qanaqa universitetlar bor deb so'raysizlar. Shu savollaringizga javob berish uchun mana men bugun shu Seattle shahridagi Washington universitetiga keldim. Mana biz hozir universitet binosiga kirdik. Men maskadaman. Shuning uchun biroz dovushim boshqacharoq chiqayotgan bo'lishi mumkin. Va bu binoni kelinglar shu o'ng tarafidan boshlaymiz ishi. Bu yerda shu studentlarni bu yerda ovqatlanadigan joyi, ya'ni kofe, ovqat olib, dam olib mana shu yerda kitob o'qishlari mumkin. Mana qarang, qanday qilingan. Hamma sharoitlar yaratilgan bu yerda. Studentlar shu yerda ham dars qilishyapti va biz sekin bu yerdan chiqamiz. Va meningcha endi chap tarafga ham bir kirib ko'ramiz, nima bor ekan. Hozir men tezroq yurishga harakat qilaman. Bu universitetni kiraverishi. Va mana hozir chap tarafga ham yurdik. Bu menimcha o'quv, ya'ni bizda nima deylardi, chitalni zal deylardi. Mana bu yerda ham studentlar shu o'qish bilan mashg'ul. Hamma yerda kompyuter qo'yilgan. Endi biz esa yuqoriga chiqamiz. Va ko'rishni davom ettiramiz. Mana shu universitet binosi. Bu boyga aytganim o'quv kitoblari joylashgan kutubxona. Bu kutubxona ham juda ko'p bo'limlarga bo'lingan. Hozir bilmadim qayerdan boshlaymiz. Menimcha kitoblarni ko'rishdan boshlaymiz. Mana shu yerda Nobel mukofotini olgan, mana shu universitetda o'qib ishlagan insonlarni rasmi va ro'yxatlari qo'yilgan. Bularning hammasi shu fanda o'zini ko'rsatkichlari bo'yicha katta muvaffaqiyat va yutuqlarga erishgan insonlarning nomlari mana shu doskada taxtachada katta qilib muhrlanib qo'yilgan. Bu ham studentlar uchun o'rnak bo'lishi kerak. Washington universiteti butun dunyodagi universitetlarni hisobga olganda 14-chi o'rinda turadi. Endi o'qishga kelsak, bu yerga kelgan studentlar agar mana shu Amerikani o'zida yashaydigan student bo'lsa, bir yillik o'qish uchun $13,000 to'lar ekan. Chetdan kelgan studentlar uchun $54,000 turadi bir yillik o'qish. Bu yerga bu pulga yashash sharoiti, ya'ni yashash to'lovlari kirmaydi. Ya'ni kelgan student o'zi uchun alohida uy topish kerak va alohida to'lash kerak. Biz mana shu universitetga keldik. Hozir hamma binolarni aylanib chiqolmaymiz. Chunki juda ham bu katta shaharcha. Shaharchaga o'xshaydi. Xuddi o'zimizning studentlar shaharchasi bor, bu o'zgaradi. Lekin bundan kattaroq va shu universitet binosida avtobuslar ham yuradi. Biz faqat bitta binoga kiramiz, ya'ni kutubxonasiga. Va shu kutubxona bilan sizlarni hozir tanishtirishga harakat qilaman. Birgalikda kiramiz. Va shu kutubxona xodimidan iltimos qilamiz bizga kitoblarni ko'rsatishga qani ketdik. Biz hozir mana shu universitetni birinchi qavatidamiz, ofislar joylashgan joyga kiramiz.
Biz kerakli ofisni hozir qidirib topamiz. Ofislar hammasi nomerlangan. Mana biz hozir mana shu o'zimiz qidirgan keldik ofisga mana. Mary Saint Germain deb qo'yibdi. Hozir shu ofisni taqlidamiz, birgalikda kiramiz. Lekin kirishdan oldin mana shu o'yinidagi yozuvlar meni jalb qildi. Mana bu O'zbekistondan keltirilgan bo'lsa kerak. O'zlaridan so'raymiz yana. Hozir eshikni taqlidamiz va birgalikda kiramiz. Здравствуйте. Добрый день. Можно к вам? Да, конечно. Здравствуйте. Мы сейчас, чтобы помогать. Ой, спасибо. Мы приехали сейчас с Узбекистана, но так как я сейчас в Америке, хочу это узнать вот, про университет, про библиотеку, и мне порекомендовали вас. Вот, очень было приятно. Это вас зовут Мэри. Да. Сэрджимен, да? Я правильно сказала? Да, достаточно. Да. Вот. И мне сказали, что вы знаете много языков. Узбекский, там, персидский, арабский, турецкий. Вот. Я понимаю. Я не говорю так хорошо. Да? Но вы русский хорошо говорите. Вот. А можно задать вам вопрос? Вы сколько лет здесь работаете? 45 и немного уже. 45 лет здесь, в одном да. месте, в одном библиотеке. В одном библиотеке, но я сделала разные работы. Так, я работала со славянским языком, а потом я работала с компьютеризацией. Сначала с Средней Азией и Центральной Азией. А вы это... Ну, так как, чтобы работать вот на таком должности, вот вести такую работу, вы, наверное, закончили университет здесь или, или колледж? Что у вас это? Да, у меня бакалавриат фи об славянским языком и об музыкой, а потом мастерский об библиотекарстве. И потом мастерство об арабской литературе. Арабская литература. А потом PhD по арабской литературе. А, вот помните, это оба начала, если не забылся, мен Сиэтл хакыда бір видео кылган едим. Сиэтл парк хакыда. Я видео делала когда-то, и в этом парке я показала вот именно монумент, который вот поставлена на дружбу между Узбекистаном, Сиэтл, да, Сиэтл. Да. И тогда я им рассказала про Эльсу, вот, про этой женщины, что она привезла много книги, подарила. А что Айол хакыда айткенде айтылдым, что Айол хакыда айткенде. Сколько лет она уже? 3 года, да, как она? Да, она... Умерла, думаю, 3 или 4 года, да. 2 или 3. Харин учил турель боль вот в душе, и он вот в петке ларге, лекин Манашу, вы сказали, что это из дома, да, у нее? Да, из ее дома. Мана Улан Уйлардан, Манашунака журналлар алып келинген, бу харин Совет Узбекистана деп айтылган, 84-й ел. Это 84-й год, это журнал. Например, я тоже первый раз вижу такой журнал. Я уже... Ну, я, честно говорю, я не видела этот журнал «Совет Узбекистана». И что вы будете сейчас делать с этим журналом? Я с ним много нотов править, а потом мы посылаем до Bindery, где... Делают это как бы книгу, да? Каталог, да? Да, как книгу. Сделают как книгу. А потом положим на полках для студентов. Значит, вот они собирают этот журнал, это подшивают, сделают обложку, и это идет на полках, да, как бы идет. Да. И вы сейчас это будете нумеровать, наверное, да, по номерам, по годам выбирать, да? Ну, это огромный, очень огромный труд, чтобы сидеть и делать, вот, например, Совет Узбекистана, журналы на Харене, что Ильма-Иль, Сомсон, Егып, Бына, джамлап, яны, йыллар буенча джамлап, яны, каталог кылып,
Şu üstüge nömerini koyup kütüphanege studentler üçün okuşke beriledi. Mana qarang. Mana Türk literatur ve sanat yılı. Mana. Bu Türklerniki eken. Bularni ham mana hozir Вы здесь номеруетеda? Ага. Вот это вы же, да, поставили? Да. Вот другой человек, но... Вьетнам бар экен. Пожалуйста, yeah. Маши журналы. Чеда мен бірні журналы көрдім. Можно вот это посмотреть? И... Вот снизу. Хива ма? Хива. Это хива? Хива, это хива, да. Видите, у вас вот мы сейчас выйдем сюда, да? Вот я здесь надпись увидела. Что здесь написано? Ашаркал аусет. Значит... Средний Восток по арабским. Орташарк, да? Орташарк. И вот про это я хотела спросить. Вот. Ну, это вы привезли с Узбекистана, да? Я привезла с Узбекистана. Сейчас мы офис посмотрели, и мы, наверное, сейчас пойдем в библиотеку, да, смотреть. Да. Мы очень будем благодарны, если вы сейчас покажете нам книги, как они хранятся, как они реставрируются. Вот, и надеюсь, это будет очень интересно нашим слушателям. Ханикеттик. Ханикеттик, Орске. Мы сейчас паска чуштик, кутупханаге. Бу ерде шу китопларну хазы мана корамыз. Біз өзіміз хохлеген, хазыр мен айтген китопларну корышке барамыз. Мана бу ерде энциклопедия китоплары сақланар екен. Что вот это такое? Это всё, что здание не будет вращать, если будет землетрясение. А, это значит, когда будет землетрясение или что-то, вот это здание, чтобы не разрушалось? Да. И это сделано вот это всё, да? Да. Чтобы здание держалось? Да. Основное здание? Да. Было... Нужно 2 года, чтобы все это строить. И мы работали не на кампус, но в другом месте в этого времени. Она курдилам, что ярком легенда, что бинон сахла курсчун. Мы нашу иншот курген, бабу иншот на курсчун. И киль кеткен. И киль дома, да, кутупана башка джой дешлиген. Тоже есть регион Варна. Это такие библиотеки. А, вот. А, везде вот вставлены такие эти, да? Да. Чтобы будет чтобы не держаться. Упасть. Да, чтобы держаться. Что это такое? Самая большая книга в мире. В мире? Да, в мире. Люди от MIT, университет MIT. Mm-hmm. Хотели знать, когда будет камера с фильмом и камера диджитал то же самое качество. Понятно? Да. Да. Так они дали камера другие типов до детей в Непал, и дети снимали все это. И каждый день мы будет другой. А, перевернуть. Значит, это каждый день перевернуть. Это кто-то открывает это? Или это как? Не будет. Этот будет... Этот автомат. Автомат. Этот стол. А, мана қарайын, мана шы китапны кәттәліген, мен қазір ұзақтан көрсетімен. Жүдейім кәтті жауын егеліген, мен үші бір 2 метр атрафы да. Ва мана шу китоб, дүниедеги эң кәтті китоб сапланар кен, ва бу китобны хар күні шу варрағыда башқарасым сурат чықар кен, ва бу мана шу автомат холады болар кен, яни мана шу көріп түрген шу юмшақ жой, паска чуяды деп айттылар, ва пастан бұны башқа варрағы өткізіліп, башқа сурат болады. Бүгінге суратымыз мана Неапальге бақшыланген, ертегі білмәнім бәлкен башқа сурат болса керек, хазы біз күтіпханаге, яни кітапхананы студенттер оқыдыған қонасыға кіреміз. Бізді читальный зал деп айтылар. Қазір шу жерге кіріп көрем. Қазір мен шу жерде гәпіріп аламын, чүнки бұл оқу залы екен. Бұл жерде гәпіріш мүмкін емес. Это первый час здание. И они строили в... Они кончили строить в 1900...
27 год. 1927 yılda kurup bitirilgen eken mana şu oku zalı. И президент университета тратил столько деньги, что штат хотел просить его. Они сказали, нельзя. И, но теперь мы думаем, что это очень красиво. Что-то я вчера указала. Можно, да, показать? Да. Ман Краман, я приниман. Чинки Джидемков студент для шоколания. Ты что не кр курсы там? Канак указал. Мана шу ерде биз кутубхона ходимидан сўрадик. Мана бу ерде шунақа аппарат қўйилган экан, қандай ишлатишини кўрсатиб бериллар. Если студент хочет статья, это будет снимать. PDF формат. Будет формат как PDF, а потом будет послать имейлом до студента или факультета, или кто хочет. Yani kitap yok ki mana shunaqa audiolarni olsa, olib ketish iloji bo'lmasa, kitoblarni ham, knigi to'g'ida, mana shu yerda fiksatsiya qilib, keyin mana bu yerda o'zini emailiga jo'natib yuborishi mumkin ekan, tayyor qilib va o'zini emaildan tayyor olib o'qiydi. Ya'ni kitobni yoki mana shu nimani ko'tarib yurmaydi, tayyor holda uni emailiga boradi. Mana shunaqa apparat o'rnatilgan. Индейцы здесь, думаю, что коровья, не черные птицы. Карга. Карга, ворны. Да, они очень умные. И он сделал эти и эти слова, и там тоже есть книга, но это почти чуть-чуть там. Я не был, это, как сказать, индейцы, от идеи индейцев, что ворона очень умная птица, и они поставили такой макет, да, сделали, как бы художественный, да, это идет. И здесь их не надписи, да? А что здесь написано вот здесь вот? Это тоже Raven brings light at Карга. Ворона. Возьмут света до этого дома. То есть они уезжают и возвращаются домой, да, как бы? Со светом, для светом умства. Бу қарғаларны қойлыштан мақсат, қарғаларны бәне бұлар қазы айттылар. Жүдем ақылли құш деп айттылар, чүнки олар шо барген жойлардан керекли бүтін өзлерге, ақылли керекли нәрселер, миеларге олып, mana shu uyga yana qaytib kelar ekan, qayerdan ketgan bo'lsa, hozir yana davom etadi. Mana shu yozuvga e'tibor beringlar, Alan deb yozib qo'yilibdi. Ya'ni shu binoni qurilishiga, mana shu eshikdan nariyog'iga, ya'ni yangi binoni qurilishiga shu inson pul ajratgan va uni nomi bilan Alan deb aytiladi. Binoni bu tarafi esa mana Suzla degan inson pul ajratgan. Bu yerda shu insonlar o'ziniga to'q,
insonlar pul ajratishar ekan. Va shu ajratilgan pul mana shu universitetni kutubxonasiga, binolarga, qurilishiga, boshqa narsalarga ishlatiladi. Va shu insonning nomi bilan, ya'ni shu yerga muhrlanib qolinadi, ya'ni kim qilganligi. Mana hozir pastga tushdik. Mana shu qarg'alar, tepadan ko'rsatdim bo'y sizlarga qarg'alarni. Va biz hozir mana shu pastga tushib, pastdan yana shuni ko'ramiz. Bu yerda ham hamma yerda kompyuterlar. Va mana kitoblarni mana shu yerga kelib, buyurtma berasiz, olasiz. Do we have something that has a map of the libraries? No. No. All we have is a book box showing where the call numbers is. No, wait. There is a map of the map. Oh, book. Okay. Edit of biblioteki. No, to что я хотел edit cathedral. Это где вы выходили, а потом edit Сузало. Этот Аллен, первый част, и это другой част Аллен. Вы можете... Талекты калин, шнаркетты джбиноге. Су, хазыр мансаларге косатым Аллен. Вы можете взять эту и... Пуляджаткен. Может вам... Мана шиерде кирурште, шу... Мана Аллен Нортон экен, шуны калин, исимлар мухрланып, в... Кировирске койлген Сузула. Welcome to Suzla and Alan deyibdi. Deberiz, ya'ni Suzla va Alan qurgan kutubxonaga marhamat deb yozilgan. Ha, bu hali podval emas ekan. Bu yerda ekan biz mana Suzla qarang. Ya'ni Suzla deb yozib qo'yilgan. Hozir mana shu yerga kiramiz. Mikrofilm le ekan bular. Это разные вещи. Это газеты от Лондона. Но все это. Сделаны микрофильмы, да? Понимаешь, что более много с микрофильмами. Да? И этот тоже. Эти. Mana shu yerda o'qiydi ekranda va o'zi uchun fleshkaga yozib olishi mumkin. Mikrofilmni, ya'ni uni olib ketib bo'lmaydi. Mikrofilm lekin juda ham katta bo'lim. Hozirgi kunda mana shu yerda saqlanayotgan mikrofilmlarni ko'pchiligi onlaynga o'tkazilgan, lekin baribir ham foydalanish uchun bu juda ham qulay. Mana biz hozir kutubxonani podvaliga tushdik. Для чего пользуется подвал здесь? Есть микрофильм и маги там. Это закрыто, это студенты нужно спросить, а потом кто-нибудь будет взять, что они хотят. Немного экспедиции. Они простые немного, потому что мы были закрыты. Но это от Special Collections, коллекции специальные, где все, что очень дорого, редко. Этот
Я не знаю, это не говорит, когда... Когда была издана эта книга? Да, не говорит. Это редкая коллекция, да? Да, это от, есть много больше. Я не... Эти от среднего века какой-то... Может быть, 14-13 века. Копия, очень хорошая копия, может быть. Yes. Они на бумаге или на что написано? Vellum, это кожа... Это кожа... Яни тирига клинганага. Тирига клеп, язылган. Орта асыр, 13-14 асыр деге... Қолязмалар деп түшіндірділер. Мана бұл қолязмалар хамасы теріге қылынған ва бұл жерде оларны жидаям сифатли қағаздарға копия қылып алынған ва бұларны айтшылары бойынша бұлар хамасы 13-14 асырға тура келеді. Яғни нояб қолязмалар. Не хотели быть там больше против Вьетнама. Бұл жердегі мана экспонат шо 70-ші жылдарға бағышланған екен. Мана шу бөлімді мана Вьетнам дедилар. Бу кейінгі бөлімді хиндулар бөлімі, бар қарантанилар, инсонларның бөлімі. Бұлар өздерінің сияси, иқтисади кечімелері, күрешлері, азодлікке чықышлары ва өздерінің хуқуқларын талап қылышлары тоғрысыды. Хар хил шу чықышлар болған, газеттері чыққан, мана оз газеттерін ем көрдік. Мана бу хиндуларның газеті. Мы хиндулар узлары чыгарышкан. Мана бу ерде эсе кара талилар чыгарышкан. Мана шу экспонат шунга багышланган. Бу хам хозирги кунда нояб экспонат хисобланади. Бу ерде кутубхананын абзалликларидан биттаси мана шу ерде хамма ерде шунака столлар коюлган ва бу столларда мана карин компьютерни коюшингиз мүмкүн, уланышыңыз мүмкүн. Яни кыдырып жүрмөйсүз. Хар битте столда шу иштер кылынган кулайликлер. Бу жүдө эм жакшы студенттер үчүн. Биз хозир экинчи кабаттамыз. Бу ерде İngiliz adabiyotiga taalluqli kitoblar ekan, ingliz tilida chiqqan adabiyotlar va kelgan insonlar bu yerda kitoblarni bemalol olib o'qib, shu o'qigan joyda qo'yib ketishlari mumkin, ya'ni kutubxona xodimlari kitoblarni yana joyiga olib qo'yishadi. Kitoblarni qarang, ko'pligini. Hozir mana shu Washington universitetining kutubxonasidamiz. Bu kutubxonani men hozir Google'dan qarab o'qidim, shu yerdagi kitoblar soni, jurnallar ya'ni maqolalar chiqqan shu gazetalarning soni va audio videolarning soni hammasi bo'lib 9 millionni tashkil etar ekan va biz hozir shu yerga kelib mana shu kutubxona xodimidan iltimos qildik bizga kitoblarni ko'rsatishni va shu kutubxona to'g'risida gapirib berishlarini iltimos qildik. То вы согласились нам показать такую хорошую библиотеку, которая это Вашингтонский университет, вот по Google там было написано, что во всём мире она занимает 14-е место. Значит, да. Этот университет очень огромный и очень познавательный для студентов, да? Да. И вот сейчас вы нам показываете библиотеку, здесь столько-столько много книги. Да. Вот. Вы сможете рассказать вообще, как эти книги покупаются или привозятся? И сколько человек вообще работает в библиотеке? Около... 400 людей работают в библиотеке, и каждый библиотекарь есть свою специальность. Так, есть женщина для французский, женщина для истории и такие. Я работаю с Средним Восток, Средним Востоком, и с Центральной Азии. Мы купим книги от Америки и Европы через через бизнес. И это возможно сделать через интернет. Но для, как сказать, Мексико или Узбекистан, человек будет каждые 2-3 года путешествовать туда, чтобы купить и послать книги. И от этого у нас лучшая коллекция. Коллекция.
Значит, вот чтобы покупать книги, вы иногда, как вы сказали, вот Узбекистан, да, вы сказали, вы ездите. Вы, я так вот с вами разговаривала и знаю, что вы много раз ездили в Узбекистан. И где вы были, когда вы были в Узбекистане? В каких городах? Я была в Ташкенте, и в Бухарой, и в Самарканде. И раз я посетила Хива, Хиву, но я не купила книги там. Это так красивый, но это не работа. Вам нравится? Мне очень нравится. Что нравится в Узбекистане? Храну и искусство особенно. Искусство это вот которые вот мы у вас в офисе видели, это художники, которые. Художники, да, это миниатюры. Поп-маше, вот это, которое они делают. Да, и стани, это старые месджид и мадраса. Мадраса, это слово, да, мадраса. Ну, мы рады, что вот поездка в Узбекистане настолько помогает этому университету, и это ваша, в основном ваша заслуга и заслуга университета и американского государства, что они выделяют, да, выделяют деньги, чтобы студенты учились, взяли образование, знали, вот как поживают, например, как жизнь в другой стране, какая культура у них, да. То есть государство выделяет деньги, вот, чтобы вот, покупать такие книги, чтобы студенты знали побольше языков. Да. Да. Ну, это у нас тоже говорят. Это богатство. Чем больше ты знаешь языков, ты считаешь себя самым богатым человеком, как бы говорят. Ну, мы рады, что вы нам сегодня такие хорошие, показали хорошую библиотеку, книгу. И вот я хочу своим сейчас это, своим там, кто нас смотрит, показать вот. Хаймайлига Карели, мана Шарк Юльдзи деген журнал чыгарды Узбекистанда. Мана шу Шарк Юльдзини топламыны кылып, мана китап шаклиге келтирип, мана шундай калды, сакланады. Ва буны албатта шу жердеги студентлар, өзбек тилин өргөнөткөн студентларыбыз албатта алып окуйду. Хазыр бу журнал чыгадымы бизде да билмейман, лекин бир пайтлары бу журнал жана аябай машгур болгон. Огромное спасибо. Да, тоже. Да. Да, факультет нам дают книги. Особенно, когда они очень старые, как Аба Илса Суртаутас нам дала свою коллекцию и было 95 коробки книг и журналов. И это особенно важно, потому что у ней было много старые. Книги и журналы, которые уже не издаются. Они лет. Единственных экземплярах остались. 15 да. лет не продают. Не продают и не издаются. Они первые экземпляры остаются. И старые книги, которые у вас есть, самые старые книги, они это в руки студентам не даются. Они получают нет, это совсем не даются. Да? Потому что когда листаешь книгу, она чем больше читаешь, листаешь, она износ. Некоторые дают. Но тоже есть специальный департамент, где нельзя трогать. Не трогать даже. Человек может зайти туда. Но он нужен сдать пальто, руки, все только компьютер, один карандаш и бумага. И люди там будут взять книги, положить к нему, и они всегда будут там, чтобы смотреть, он не что-то взят, он не будет писать, он ничего переписывать. Карим, хандай китапки болган хурмат, яни шундай китаплар бар икен, у китапларге кирип, колингиз билан ушлап, алып, кылыш мүмкүн эмес. Уша китаплар сакланадыган жойгу кириштан алды, албатта кийимиңизди ийечасыз, колиңизде факат компьютер, калам ва бир кагаз менен киришиңиз мүмкүн. Ва у китаптан хеч нерсени көчүрүп жазышыңызга уруксат беришмейди. Факат шу китапкананын өзүндө калып окушуңуз мүмкүн. Шунака жойлор бар экен. Бу хам китапка болгон хурмат ва мухаббаттыр. Мана азыр мен шу жерде бир китап таптым. Бу Абдулла Кадиринин китаплары экен. Бу китап мана азыр Ташполот Тажанг нима дейди деген номланган китап.
qarang qanaqa saqlangan va bu kitobni mana shu oxirida arab tilida ham yozilgan va mana olingan studiyada bu kitob bu yerga bilasizlarmi 2003-yil keltirilgan ekan. Mana shu bo'limda esa Yevropani turli joylarga taalluqli kitoblar ekan, ya'ni u yerda misol uchun Portugaliya, Fransiya, Belgiya, Germaniya Mana shu qatorni hammasi oxirgacha arab adabiyoti. Bu yerda tarix kitob emas, hammasi adabiyot ekan. Islomski huquq. Islom huquqlari to'g'risidagi kitob. Hozir mana shu qavatga chiqdik va bu qavatda barcha bo'limlar dinga bag'ishlangan kitoblar bor ekan. Biz hozir asosan islom diniga bag'ishlangan bo'limga kirdik. Bu yerdagi mana shu kitoblarni ko'ramiz birgalikda. Mana shu kitoblar o'zini tom-tomlari bilan joylashtirilgan mana. Va keyingi bo'limlarda xristian, balkim buddistlar, balkim yana boshqa dinlarga taalluqli kitoblar bor, lekin men aynan mana shu o'zimizning dinimizga bag'ishlangan shu yerdagi kitoblarni ko'rmoqchiman. Va shu kitoblar haqida hozir ozgina qisqacha ma'lumot ham olamiz. Ularmi? Да, где написано хорошо. Сейчас быстро. Прийти, сказать, я не вышла на буду. Кто плачу, дорогие, да коп? Ман, жда ям курсам, а хозер... Shu xursandchiligimni qanaqa qilib ichishni ham bilmayman, chunki qarang, o'zimizning islomga bag'ishlangan kitoblarni kutubxonada shu darajada ko'pligini va shu yerdagi Amerika studentlari, boshqa dunyodan kelgan barcha dunyo millat vakillari o'qishi uchun bu faxr, juda ham faxrli narsa. Va yana bir marta behisob rahmat va shukr deyman. Mana shu qatorlarni hammasi Islom madaniyati va tarixiga bag'ishlangan kitoblar. Qarang, qancha. Bu yerda ham shu. Bu yerdagi kitoblar o'zbek tili va adabiyotiga, tilga bag'ishlangan kitoblar. Mana hozir biz kirgan bo'limda, mana shu bo'limimiz qirg'iz kitoblari ekan. Hozir o'tamiz. Bu yerda qozoq kitoblari. Qarang, kitoblar qanaqa joylashtirilgan alfavit bo'yicha va nihoyat mana o'zimizni o'zbek adabiyotiga taalluqli kitoblarga keldik. Mana Abdulla Oripov kitoblari. Hozir qani ko'ramiz. Mana qani bu kitobni ham olaylik. Mana G'aznaviy, Maqsud Qoriyev G'aznaviy. Qani bu kitobimizchi? Maqsud Qoriyev Ezgulikka intilish. Mana bu o'zbek adabiyoti. Hamma yozuvchilarimizning kitoblari bor. Mana qarang, shu yerda. Tak, to'pla. Qani yana bu yerga ham pastga ham tushaylik. Ufuq. Mana Said Ahmadning kitoblari Ufuq. Mana bu kitobli ekan Sirojiddin Said kitoblari. Mana bu kitob ham hozir bir qo'limizga olib ko'ramiz. Tangri qudug'i. Erkin Samandarning kitoblari. Biz hozir shu yerda mana shu kitoblarni ko'rayotganda men hozir sizlarga bir kitobni ko'rsataman. Men o'zim ham xursand bo'lib ketdim shu kitobni topganimdan. Hozir men albatta hozir shu kitobni qayerga qo'ydim? Hozir men aytganda mana shu yerda hozir bir kitobni ko'rdim. Va shu kitobni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Sababini ham hozir aytaman. Mana shu kitob bu bizning qarindoshimizni yozgan kitoblari Husniddin Sharipov va bu kitobda menga bir she'r juda ham yoqadi. Hozir shu she'rni ochib sizlarga o'qib bermoqchiman. Mana shu yerda shu kitoblarni topdim. Bu Yoristob degan kitoblari bor ekan. Yillar va dillar degan kitoblari bor. Va mana shu menimcha oxirgi kitoblar bo'lishi kerak. Asrginam deb aytilgan ekan mana bular. Bular bizni eng yaqin qarindoshimiz bo'ladi va bu yerda menga bitta she'r juda ham yoqadi. Hozir shu she'rni sizlarga o'qib beraman. Qarang. Kam gapmi, sergapmi? Ayol yaxshidir. Beg'ammi,
sergakmi, ayol yaxshidir. Bo'sh topmi, pishkanmi, ayol yaxshidir. Achchiqmi, chuchukmi, ayol yaxshidir. Qarang qanaqa ayolni tasvirlaganlar. Mana hozirgi oxirgi misollarni ham o'qib ko'ramiz. Biz qurbon bo'lsak-da, yashasin ayol, ehtimol so'rarsiz. Erkakcha, erkak. Bu haqida ayollar o'ylashi kerak. Mana shunaqa gaplar. Ayollarni juda ham hurmat qilib shunaqa she'r yozganlar, lekin bu o'rinda erkaklarni ham esdan chiqarmaganlar. Biz mana shu kutubxona xodimlariga rahmat deymiz. Shunchalik o'zimizni yozuvchilarimizning kitoblarini shu yerga olib kelib, shunaqa bir chiroyli qarang, qanaqa saqlangan kitoblar va bu kitoblarni albatta mana shu yerga kelgan studentlar o'qib, shu kitoblardan foydalanishar ekan, bunga mingdan ming rahmat deb aytamiz va kitobni joyiga qo'yamiz. Mana shu bo'limdagi kitoblar hozir shu kutubxona xodimi bizga tushuntirib berdi. Ko'pgina kongress, kuchli davlatlarni chiqargan kongresslari, qarorlari, ma'lumotlari mana shu kitoblarda indekslar bo'yicha yozilgan ekan. Ya'ni sizga biror davlatni, aytaylik, Amerika davlatini, senatini chiqargan birorta qaror kerak bo'lsa, mana shu yerdagi kitobdan indeksini topasiz va indeks orqali kitobni topib yoki o'sha kerakli ma'lumotni olib o'qishingiz mumkin. Bu yerda faqat ularning indeksi beriladi. Mana shunaqa qarang, bu ham juda ham kerakli ma'lumot. Mana bu kitoblar O'rta Osiyoning madaniyati va tarixiga bag'ishlangan kitoblar. Здесь книги Центральной Азии. Центральной Азии, то есть Орта Осия тарихи. Да. Орта Осия тарихиге таалуқли китоблар. Мадениятга. Тарихи ва маданиятга таалуқли китоблар экан. Mana shu qator ham shu O'rta Osiyo tarixi madaniyatiga bag'ishlangan kitoblar bilan to'la. Shuncha kitoblar, shuncha boylik. Это богатство же. Mana qarang, O'zbekiston tarixi kitobi. O'zbekiston tarixi shunaqa qilaymi mana, ko'rinadi. Mana O'zbekiston tarixi. O'zbekiston tarixi. Mana oyna ortidan ko'ramiz, u yoqqa kirish mumkin emas. Bu yerda shu muddatini o'tagan kitoblar bo'ladi, ba'zan varaqalari yo nimalari yirtilgan, mana shu kitoblarni. Mana qarang, shu hozir kitobni yangilanadi. Это, по-моему, будет ковёр. Здесь делают реставрацию, да, книг? Да. Которые изношены. Да. Сверху там и внутри там, да, всё делают? Да. Они китоплар енгеля надо. Был лаборатория. Это как бы лаборатория считается, да? Лаборатория. И там на... есть, когда они, как сказать, они это помогают, чтобы бумага лежит ровно. Это температура и рутуба. Да. То есть те бумаги, которые используются на реставрации, они хранятся отдельно. Да. Я так вас поняла, чтобы они влага на них не попала, да? Халиги қоғоздар хул бўлиб қолмаслиги керак, нам бўлиб қолмаслиги учун алоҳида лаборатория бор экан, шу қоғозлар алоҳида жойда сақланар экан. Лекин мана бу ерда ҳозир қаранг, шу қоғозларни кесиб, устини янгилайапти, бу ҳам катта лаборатория. Грант. Ну, чтобы грант получить, надо же показать работу, и грант просто не даётся же. То есть для этого университет деньги не выделял.
Это, наверное, показали и доказали, что это основная работа, и выиграли грант, да? Просто не вспомню, но было очень тяжело. Несколько миллионов, чтобы получить вот это, на это грант, деньги. Мы платили несколько, но не было возможно без этого гранта. Но я не вспомню, я знаю имя, но я не могу. Значит, консервация, центр консервации. Консервация, центр. Москвич мүмкін мәсеке. Мана құрмәтті әзізлерім, яқыларым, біз бүгін мана шы университетін айланып шықтейік. Ва шы университетін айландырып, біздерді көрсәтіп, тарихын кәпіріп, күтіпқоны білән таныштырып, қанша кітаплар бардығын көрсәткен үшін, мана шы достымызге, яғни достымыз деп айтамыз, елге қайта рахмет айтамыз. Вам большое спасибо, что вы нам помогли, показали, столько информации сказали про университет. Это очень полезно будет нашим слушателям, которые хотят учиться, приехать в Америку. Прогул видео с нами, когда не более до другого внимания. Кошкин Чахаев, Панамаха, Мамаха, вам большое спасибо. Кошкин Чахаев, Хайя.